Уф, ну и жара сегодня, слушай. Более 30 градусов, дышать нечем. Знаете, а пожалуй, одену-ка я не летние туфли, легкие туфельки, а вот такие вот сапожища зимние с мехом. Буду в них ходить во время жары. Скажете, рехнулся? Нет, почему? Люди же ставят зимние колеса летом. А это примерно то же самое. Привет, друзья! У нас сегодня очень интересная тема. Можно ли использовать зимнюю резину летом? Какие есть минусы и какие есть плюсы у данного явления? Давайте разбираться. Итак, вот перед вами моя липучка, которую никогда летом не использую и не буду использовать. У меня для этого есть летняя резина, а вот эту резину буду использовать только зимой, когда пойдет снег, как и положено. Но однажды, в каком-то году, в силу сложившихся обстоятельств, я был вынужден использовать зимнюю резину летом. Ну, не было у меня летнего комплекта. Резина не такая была, как вот эта. Это у меня была под шипы, знаете, сделанная, под шиповку. Она, как правило, бывает жестче, чем липучка. Но даже несмотря на то, что она относительно жесткая, износ у нее был колоссальный. За один сезон резина стерлась ровно наполовину. Так что, друзья, это прежде всего невыгодно. Невыгодно, она будет быстро стираться. Второе, зимняя резина плохо идет на поворотах. Вот представьте себе, если дорога горячая, раскаленная от жары. Вы где-то по трассе едете. Будьте аккуратны с поворотами, зимняя резина этого не любит. Меня, помню, понесло, я не мог понять, что происходит. Вот хорошо, что это не закончилось плачевно. Вот, а так вообще это небезопасно. Будьте на зимней резине, на трассе, летом аккуратны в поворотах. Летняя резина лучше в них входит на горячей дороге. Не знаю почему, там и конфигурация самой резины, и она поплыла, наверное, мягкая стала, начала плавиться. Так что, друзья, вот такие дела. Однако, у зимней резины летом есть тоже свои плюсы. Во-первых, на такой резине ездить намного комфортнее. Она мягкая, хорошо амортизирует дорогу. И, кстати, ходовая часть у вас в машине будет дольше служить, если вы на зимней резине будете ездить. Потому что, опять-таки, амортизация великолепна. Она очень мягкая. Только вот единственное, быстро стирается. Ну, на зимней резине есть перерасход топлива, она больше расходует. Но я вам скажу из личного опыта, это не столь существенно. Нам говорили, что на 10% больше. Я не думаю, что там на 10%. Там намного меньше перерасход, вы его даже не заметите. Если что-то и влияет на расход топлива в резине, это вот эта ширина. Вот смотрите, видите, ширина. Чем резина шире, тем сильнее она будет ощущать неправильный развал. И сильнее это ударит по расходу топлива. Вот это уже другое дело. Так что, друзья, да, на зимней резине ездить комфортно, но очень невыгодно. Если у вас есть много денег, пожалуйста, катайтесь. Потом не удивляйтесь, что она очень быстро облысеет.